В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко внес в Верховную Раду кандидатуру нового министра обороны, командующего Национальной гвардией Степана Полторака. Соответствующее сообщение размещено на сайте главы государства. Во время встречи с кандидатом на пост министра обороны Петр Порошенко отметил высокие организационные способности и авторитет командующего Национальной гвардией Украины генерала-полковника Степана Полторака. А тот, в свою очередь, поблагодарил президента за доверие и заявил, что для него является большой честью возглавить вооружение вооруженные силы в столь сложное для страны время. Для меня была основная ваша профессиональная и патриотичная позиция. Для меня основным аргументом была ваша профессиональная и патриотическая позиция, ваша порядочность, ваши решительные шаги по развитию фактически с нуля системы Национальной гвардии, дисциплина в войсках, твердый боевой дух, а также способность обеспечить в техническом плане, вещевом довольстве, обустройстве и так далее, чтобы бойцы Национальной гвардии чувствовали себя очень надежно. Не последнюю роль играет ваш высокий авторитет в войсках. Відчувають себе дуже надійно і дуже захищено. Не останню роль грає ваш високий авторитет в військах. Напомню, накануне президент Украины сообщил, что принял рапорт об отставке нынешнего министра Валерия Гелитея. По словам Петра Порошенко, пришло время сменить руководство военного ведомства. Глава государства убежден, что решение о назначении нового главы Министерства обороны и ряд других кадровых решений, в частности увольнение руководства Госпогранслужбы и создание комитета по вопросам разведки, которого возглавил Игорь Смешко, усилят силовые структуры и укрепят обороноспособность Украины. В свою очередь, Валерий Гелитей заявил, что в должности главы Минобороны выполнил все поручения Петра Порошенко. Перед новым главой Министерства президент поставит кардинально другие задачи, отметил Варилий Гелетей, а также сообщил, что назначен на новую должность. На какую именно, не уточнил, но отметил, что не в Министерстве обороны. Президент Украины, после того, как Верховная Рада Украины затвердила меня на посаду Президент Украины после того, как Верховная Рада утвердила меня в должности министра обороны, поставил передо мной четкие задачи для выполнения. А именно, это борьба с бандитизмом, с терроризмом, с сепаратизмом. То есть ликвидация организованных преступных бандитских формирований на востоке Украины в рамках антитеррористической операции. Именно этими вопросами я занимаюсь всю свою профессиональную жизнь. И они мной выполнены. Это те задания, которыми я занимаюсь, все свое профессиональное життя. И саме тому... Сейчас президентом Украины определены другие, не менее важные задачи для меня, но уже не в качестве министра обороны и не в Министерстве обороны Украины. Президентом Украины визначено другие задания, не менее важные задания для меня, но уже в качестве не как министра обороны и не в Министерстве обороны Украины. СБУ задержала группу боевиков, так называемой ДНР, под названием «Беркут СМЕРШ». Они пытались прорваться на территории Днепропетровской области с заданием совершить ряд терактов и диверсий. Для незаконного въезда в соседний регион злоумышленники прятались среди крупных пакетов и коробок в микроавтобусе, который якобы перевозил беженцев из зоны АТО. Предварительно боевики собирали информацию о расположении блокпостов в Днепропетровщине, их охрану, подбирали конспиративные квартиры для укрытия, определяли маршруты передвижения к местам совершения диверсии и заблаговременно арендовали у местных жителей автотранспорт. Ранее задержанные принимали участие в вооруженных нападениях на позиции украинских военных, терроризировали мирное население Донбасса. Во время захвата боевики оказали вооруженное сопротивление сотрудникам СБУ. Правоохранители изъяли у них целый арсенал оружия и боеприпасов. Служба безопасности Украины ежедневно задерживает и обезвреживает десятки террористов по всей стране, порой далеко от зоны проведения АТО. Об этом сообщил советник председателя СБУ Маркиан Лубкивский. По его словам, упредить, ликвидировать и не допустить распространения диверсий на неоккупированных боевиками территориях – вот приоритетная задача службы безопасности. К их числу относится также освобождение заложников. Уже более 1500 граждан Украины, которых удерживали террористы, вернулись домой. Остаются в плену еще более 500. По данным СБУ, фамилии всех до одного известны. Их обмен умышленно затягивают боевики. Невзирая на это, освобождение заложников уже не за горами, прогнозируют в СБУ. Наш принцип очень простой. На нем также акцентировал внимание президент Украины. И это, собственно, является частью мирного плана. О безусловной передаче всех на всех. К сожалению, этого принципа не было придержано. Я думаю, что серьезный толчок к реализации именно такого принципа можно будет ожидать по результатам миланской встречи президента Украины с президентом Российской Федерации. Тем временем украинские военные отбили очередную атаку боевиков на аэропорт Донецка. По данным пресс-центра АТО, за минувшие сутки уничтожено 12 террористов, танки и бронеавтомобиль «Тигр». Погиб один украинский военный. Об этом заявил спикер информцентра СНБ Андрей Лысенко. По его словам, в районе силовой операции активность террористов локализована примерно в пяти точках, где постоянно совершаются нападения и провокации. В частности, это Донецкий аэропорт, окраина города Дебальцево, а также и Синоватский район. Кроме того, за прошедшие сутки террористы обстреляли из установок ГРАД позиции силы АТО в районах населенных пунктов Пески, Тоненькая, Новокалинова, Донецкой области, а также Мирную долину Луганской области. Террористы и, российские... Террористы и российские военные продолжают активную воздушную разведку позиций сил АТО и пограничников. На Мариупольском направлении зафиксированы и обстреляны четыре беспилотника. Вблизи Донецка два, а также три на административной границе с территорией оккупированного Крыма. Россия отводит свои войска от границы с Украиной, об этом сообщила пресс-служба Минобороны Российской Федерации. По информации ведомства российские военные подразделения завершили учения в Ростовской области и якобы возвращаются пункты постоянной дислокации. Речь идет о 17 600 военных. 11 октября президент России Владимир Путин поручил министру обороны Сергею Шойгу заняться вопросом отвода войск из Ростовской области. В свою очередь Госпогранслужба Украины отметила, что российские силовики укрепляют свои позиции в приграничных районах Украины и наращивают ударную группировку в Крыму. По их данным, военная федерация активно проводит разведку, а со стороны Ростовской области продолжают обустраивать огневые позиции и командные пункты. Слушание дела украинской летчицы Надежды Савченко в Москве отложили на неопределенное время. Об этом сообщила пресс-секретарь суда Анна Фадеева. По ее словам, судья на данный момент занят другим делом. Тем временем Савченко доставили в московскую клинику для прохождения психиатрической экспертизы, несмотря на поданную жалобу ее адвокатами. Экспертиза должна продлиться около месяца. Об этом говорится в заявлении председателя Следственного комитета России Владимира Маркина. Основная задача обследования – это решение вопроса о вменяемости Надежды Савченко, а также определение ее процессуальной дееспособности. По мнению адвокатов, летчицы ее перевезли в клинику в день суда специально. Закрытое заседание суда может пройти без надежды, допускают ее правозащитники. И вместе с тем суд перенес рассмотрение апелляции Савченко на назначение ее психиатрической экспертизы на 11 ноября. Об этом сообщил адвокат летчицы Марк Фейгин. Президент Украины Петр Порошенко убежден, что переговоры с Владимиром Путиным в Милане будут сложными. Об этом глава государства сказал в своем обращении и подчеркнул, что его цель – это незыблемая независимость страны, ее территориальная целостность, неприкосновенность границ и восстановление мира. Также президент надеется, что разговор будет результативным. Обсуждать будут и газовые вопросы. Напомню, саммит в Милане состоится 16-18 октября. В нем примут участие 50 лидеров стран Европы и Азии. Главная тема встречи – ситуация в Украине. Ранее замглавы администрации президента Валерий Чалы сообщил, что переговоры в Милане, вероятнее всего, пройдут в нормандском формате при участии президентов Украины, России, Франции и канцлера Германии. Еврокомиссар по энергетическим вопросам Гюнтер Эттингер собирается посетить Киев 20 октября. Об этом заявил министр энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Продан. По его словам, представитель Евросоюза должен приехать в украинскую столицу накануне трехсторонних газовых переговоров в Берлине в формате Украина и ЕС Россия. Встреча запланирована на 21 октября. Юрий Продан также отметил, что эти переговоры могут оказаться нерезультативными и продолжатся в дальнейшем в зависимости от результатов встречи президентов Украины и России в Милане. Роспотребнадзор запретил поставки всей сырной продукции из Украины. Эту информацию опубликовали сегодня на сайте ведомства. По версии российских санэкспекторов, продукции украинских сыроделов выявлены многочисленные нарушения требований законодательства Федерации в области защиты прав потребителей. Напомню, ранее под запрет на ввоз в Россию попал ряд продуктов Украины, в том числе сладости компании «Роше». Норвегия присоединилась к санкциям против России. Несмотря на то, что страна не является членом Евросоюза, она поддержала пакет антироссийских экономических ограничений. Согласно документу, одобренное правительством мира вступает в действие незамедлительно. Представители норвежского правительства заявили, что действия России в Украине до сих пор вызывают глубокую тревогу. По их мнению, Кремль не выполнил требований, которые выставило международное сообщество. Напомню, очередной пакет санкций со стороны ЕС затронул ряд российских государственных корпораций сырьевого и оборонного назначения, а также нескольких депутатов Госдумы России. Центробанк Российской Федерации продал около 6 миллиардов долларов для поддержки валютного курса за последние 10 дней. Об этом сообщила глава Центробанка России Эльвира Набиулина. По ее словам, курс не находится в свободном плавании, а сейчас формируется под воздействием рыночных факторов и прежде всего внешних, включая цены на нефть и санкции. И в России могут запретить всю продукцию компании Apple. Об этом сообщают источники в российском правительстве. По их данным, в каждом устройстве Apple есть встроена программа учетной записи, которая передает информацию о пользователях во всем мире. Поэтому все российские обладатели iPad, iPhone и MacBook, должны в течение месяца обменять их на продукцию других производителей. Это можно будет сделать в специальных пунктах, которые откроются в крупных городах Федерации. А тех, кто продолжит пользоваться продукцией Apple, ожидает штраф. 50 тысяч рублей это примерно 16 тысяч гривен и конфискация устройства это вся информация к этому времени а далее смотрите программу национальный интерес эксперт проанализирует текущую политическую ситуацию до встречи